Как я, я ехал из Одессы, да. получается, ко мне подъехали люди и ну, начали меня выражать, выражать, с расправой. У меня беременная жена, я испугался, начал, начал ехать, ну, у нас в Одессе нет порядочных честных милиционеров уже. Я хотел доехать в дело в Николаеве, чтобы там остановиться и как бы уже показать документы и все остальное. Я поняла, какие люди вам начали угрожать? Ну как, бандиты неизвестные на, с, со, со, стороны Одессы хотели, хотели ну, что-то или деньги забрать, или машину забрать. Я не знаю, что именно. А где это было? Где это было? Это было до до, до, до поста Коблева, между Одессой и Ведь Вот мы звезды Вот эта иномарка пыталась объехать тут несколько машин и уйти от преследования ГАИ. Його гаї о, попиталися витягнути з машини працівники правоохоронних органів. Він почав супротивлятися, кричати, що його б'ють, але ну, ніхто його не бив, ніхто його не калічив і те, що він це все розказує, це ну, сказки Венського лісу. Це просто неадекватна людина. Солочка, позиція, пожалуйста, что произошло, то есть что это за мужчина? Мы возвращаясь из Одессы Николаева, проезжая, подъезжая к городу Южный, Южный, к Володу, автомобиль Мерседес, uh -huh. который вел себя неадекватно, управляя автомобилем то влево, то вправо, для неоднократно чуть не создав дорожное транспортное происшествие. На встречу ехала машина, передача «Аммиак» на завод ОПЗ. Если бы, не дай бог, это такое произошло, то сегодняшний день Пасхи просто превратился в день траура для всей страны. Человек дорогу минимум трем автомобилям. Он, я имею видео с видеорегистратора, регистратора. Э, провоцировал драки, э, получал неоднократно интересные повреждения от, от, водителей встречной машины. Chevrolet Aveo, я, я помню, серого цвета. Давай, э, за Ну, в принципе, я на посту и Коблева сообщил ¿Да? номер автомобиля, что манера его езды Azzurra. приняли это инспектора. В принципе, ну, то есть вы увидели неадекватное поведение водителя да. и решили как бы поехать Конечно. за ним следом, правильно? Ну я не мог за ним догнаться, потому что скорость его была около 200 километров в час. Иосия Николаевич. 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 Николаевич, будете проходить эти... Да, конечно, но да. проходите их... Я вам скажу, у меня врожденная. Повышение давления, гипертония называется. Я делаю эту таблетку как-то прил. Для понижения давления у меня было 170 все. на 110. Больше ничего. Да, да. Надо сделать глубокий вдох, плотно потерять ту штуку. Руки опустить, без а, душу, без рук, держу. Хорошо. Да, без, рук держу, без ничего. Дух спокойный, стоп, угу. все, все, я сказала, стоп. Так, алкоголь нет.